Так, ну и вроде бы все показывает. Отличный костер. Вот. Наверное, вот так вот. Ну, небольшой комментарий по политике. Да, в общем, смотрим, что происходит. Опять же, конечно же, видно, что Россия нарастила как-то, как это сказать-то, разогналась на вот этом летнем наступлении, на летней кампании, то есть как бы там видно, что там прорывы, там какая-то информация начала поступать, что там к Орехову был прорыв прямо. Ну, то есть предполагалось, что будут его с двух сторон, как обычно российская армия делает, слева, справа, как бы, как это сказать, брать в клещи в большие такие. Ну и здесь такие прям интересные прорывы, такой интересный, скажем так, прорыв. Ну там вроде бы ДРГ. Вроде как бы прорыв от ДРГ, но, как это сказать-то, при успешности там туда явно войдут и войска, поэтому посмотрим, как там будет продолжаться. Там еще вот как бы по летней кампании, если смотреть, наблюдать, там такой на севере очень неплохо пошла российская армия, то есть как бы где Сумская область, Харьковская область, там плацдармы вот прямо создаются, поэтому там прям все хорошо идет. Вот. Сегодня, кстати, довольно-таки темная ночь, прям, я не знаю почему. Прям такая. Обычно ночи более-менее светлые были такие вот в последнее время. Сегодня прям темные. Ничего нигде не видно. Прям я немножко удивляюсь, но это так. Про политику я продолжу. Вот, в общем, скажем так, ну, в принципе, все правильно Россия делает, что там, во-первых, буферная зона создается на севере, во-вторых, да, то есть это как бы снова территории, которые будут, скорее всего, теперь в Российской Федерации, территориями Российской Федерации. Понятно, что там ни о каком, вот за вот 5-й год, 4 с чем-то уже года, понятно, что уже в отношении Украины много чего изменилось. То есть давно изменилось уже вот. Давно уже как бы ясно, что Украина уже как бы то, что было в начале спецоперации, когда предполагалось, что Украина будет целой там и так далее, то есть как бы теперь мы видим, что уже Украина целой не будет. Там уже были заявления, в том числе от Путина, что западные части Украины, скорее всего, ну, как бы потеряет. Ну,
что там вот, сколько лет, сколько уже времени все это происходит, непотребство на Украине. И что мы видим? Мы видим, что как бы ну, то есть много чего поменялось. То есть в отношении Украины, в отношении там, России, в отношении России с Западом, с Америкой, с Европой. Очень большие изменения уже произошли, поэтому и теперь уже Украина уже не воспринимается руководством России как нечто, что должно быть ну, как бы, как государство некоторое, то есть имеется в виду в прежнем каком-то состоянии. Понятно, что, скорее всего, конфигурация оставшейся Украины пока еще неизвестна, но не исключено, что какие-то ее западные области действительно могут отвалиться со временем. То есть, как бы, с другой стороны, я вот здесь думал, то есть здесь проблема в чем? Вот эти вот страны, так называемый коллективный Запад, как его любят называть, ну, который, по сути, очевидно уже является нашим врагом России. То есть вот этот вот коллективный Запад, он, вообще говоря, так как эти те самые пауки в банке, они, ну, то есть там, вот, чтобы Польша себе забрала часть Украины, думаю, почему этот сценарий мало реализуем, потому что не только из-за позиции России, хотя вот то, что сказал Путин, то есть такое ощущение, что Россия как бы может и согласиться на отчуждение какой-то западных территорий Украины. Хотя вот в начале СВО, я помню, таких планов вот совсем даже никто в России про такие вещи говорить не мог, скажем так. Они даже не могли предполагаться. Вот. А теперь вот уже Путин говорит, то есть там какие-то интересные конфигурации. Проблема в чем? Почему маловероятно, почему какие-то территории, скорее всего, я думаю, не будут отходить к Польше. Потому что из-за того, что на Западе тоже вот страны, они как бы есть, ну как сказать-то, есть большие супердержавы. Ну, например, США, понятно, что там свою роль играет. Хотя, опять же, сейчас мировая политика очень сильно изменилась. Международное право очень сильно изменилось. И вот если Польша захочет какие-то забирать себе территории Украины, я думаю, что внутри вот этого коллективного Запада будет большие, как бы, возникнут большие противоречия других стран, потому что то, что я вот вижу за последние годы, вот, годы СВО и так далее, очень много вещей можно увидеть. Можно увидеть стратегии Запада и так далее, вот это вот разделяя властвуй, когда, да. И в данном случае, вот, конечно же, отход территории Украины Польши, это будет усиление Польши. Польша и так сейчас там интересную позицию занимает. То есть в бытие Байдена она, конечно, там у нее был какой-то такой статус, ее там как бы чуть ли не перспективного главного партнера США в Европе. С приходом Трампа там что-то такое ощущение, как будто что-то стало меняться. Как-то Трамп там по-другому относится к НАТО. Такое ощущение, что он по-другому относится и к Польше. Вот, поэтому как бы вот, ну, речь про то, что там еще есть Германия, есть Франция, которые наверняка там как бы не захотят вот этого вот, скажем так, расширения Польши за счет Украины, поэтому у них там свои, я думаю, такие политико-исторические противоречия
как минимум всплывут. Поэтому вот, скажем так, конечно, надо посмотреть, что будет в будущем, но далеко не факт, что западные регионы Украины куда-то могут уйти. Вот. Так, что-то я там странное вижу. Ну я понял, я вижу плеск волн. Просто это далеко так, там фонарь светит вот в той стороне. Какая-то лодка сейчас мощная, лампы. И, видимо, в этом в свете волны было, брызги было видно. Вот, таким образом, да. Такое ощущение, что как будто там что-то такое двигается, что-то такое белое. Но это брызги летят просто. Ничего себе. Ну вот видно, как там брызги летят. Не знаю, телефон возьмет, это нет. Там прям видно, как этот фонарь освещает волн, брызги, которые далеко светят. Ну, в общем, смысл весь такой сводится к тому, что сейчас, не знаю, очень такая вот обстановка очень интересная в мировой политике на СВО. То есть довольно-таки мощно карты были смешаны вот этим конфликтом США, Израиль с Ираном. То есть как бы там что-то как-то вот проблемы с оружием возникли, проблемы с патриотами. И сейчас Киев остался без патриотов. И то, что мы там видим, оно как бы такое вот все интересно выглядит. То есть Россия начала просто разносить инфраструктуру различную в Киеве. Ну, то есть основная тема вот какое-то время назад я услышал такую мысль от одного эксперта, что Киев защищали противоракетной обороной, там были вот эти комплексы Патриот, ну и там другие, и поэтому там и сосредотачивали какие-то довольно-таки много военных заводов различных. Ну, предполагалось, что они будут как-то защищаться вот этим вот противоракетной обороной. Ну, а теперь все пришло к тому, что они ничем не защищаются. То есть там и начали бить ракетами. То есть уже очень много ракет Россия запустила в Киев. По-моему, последнюю ночь тоже. Вот ночь на 5 августа 2026 года тоже там был какой-то массовый удар ракетами. Там и цирконы летят, корабельные вот эти ракеты, и ониксы, которые вообще противокорабельные, по-моему. Ну, там, видимо, какие-то модификации какие-то. И, то есть, как бы, Искандеры, конечно же, много чего летит в Украину. Бандероли вот эти, тоже известные новые ракеты, про которые писали, вот они теперь полетели. Ну, то есть, имеется в виду, прям хорошо стали использоваться на СВО, то есть, у них там какие-то преимущества есть, они более дешевые и так далее, то есть, и они массово начали тоже лететь. Поэтому, ну и пользуясь тем, что возникла нехватка патриотов в Киеве и так далее, то есть там Россия начала просто разбирать Киев, имеется в виду вот какую-то логистику военную. Я думаю, что там разбирают не только военную логистику, потому что после ударов по Вайльберис такое ощущение, что там и по Украине тоже начало прилетать по каким-то вот логистическим хабам, скажем так, и обычных сетей украинских. Ну, это в принципе логично. Ну, а как вы хотели? То есть, как бы, ответ должен быть вообще всегда адекватный. То есть, ограничивать себя гуманитарным каким-то правом, которое работает только с нашей стороны, это как-то вот, как сказать, сразу дает преимущество противнику, который не ограничен этим гуманитарным правом. Поэтому вот, как бы
стесняться, я считаю, что не стоит, потому что если возникнут какие-то проблемы, всегда можно указать: смотрите, а они ударили по Вальдберрису, ну, вы нам какие-то претензии предъявляете, ну давайте тогда обоим претензии предъявлять. Так, сейчас я попробую пошевелить все-таки этот костер. Пока вставал, оно уже само пошевелилось и даже загорелось, надо же. Пока там ногой тронул. Вот. Поэтому общие комментарии такие, что, скажем так, провокационная вот эта позиция украинского руководства, она, ну, в том смысле, что как-то они ничего не боятся, то есть как-то вот все вот эти террористические атаки, удары там по гражданским объектам в России, ну, то есть вообще ничего не боятся. И как бы вот Россия наконец-то на 5-й год СВО начала там что-то разносить, разрушать. Вот все эксперты сходятся во мнении, что к зиме Украине очень сильно поплохеет. И скорее всего зимой будет какой-то гуманитарный кризис на Украине. Ну, а что делать? Ну, 5-й год спецоперации. То есть уже должно что-то происходить такое, что, ну, как бы, как сказать-то, в конце концов уже должно что-то такое происходить. Ну, то есть все больше и больше каких-то террористических атак по России, гибнут мирные жители, причем удар именно по мирным жителям идет. В Старобельск, вот в Геленджике недавно был удар прямо по пляжу. Ну, то есть это все. Это значит, что Украину надо заканчивать. Ну, это я вот пытаюсь гипотетически представить, как может вот эти вот стратегия в российских политических элитах, как она может просматриваться. Потому что, ну, понятно, что Украину уже начали разбирать. И вот там ударили по портам. Почему по портам, почему по Одессе ударили? Ну, потому что начали, там повредили много кораблей в Азовском море не так давно. После этого начались удары по Одессе, по одесским портам, по Николаеву. Ну, как говорится, не боялись ударить, то есть, как сказать, вообще как бы не пуганные, ничего не боятся. Ну, получайте тогда. То есть, как бы не верили, что ответка будет. Ну, вот, наконец-то что-то уже пошло. Уже такое серьезное. То есть, уже все больше начали там говорить про какие-то перемирия. То есть, уже, ну, уже, как сказать-то, и со стороны там этот и Токаев туда приезжал, как бы, и так, ну, так, вон там, о, хорошо, посмотрим, там был салют, но его уже нет. Так, я немножечко там этих сейчас подберу палочек, чтобы туда кинуть в костер, потому что угли есть, но палки что-то большие в нем не горят. То есть надо туда подкинуть мелочи, чтобы оно как бы спровоцировало горение. Так, здесь вот мелочь есть, но она, по-моему, сырая. Так, никто ничего не видит, но это временно, это быстро. Сегодня так темно на пляже, вообще никак не вижу. Так, чуть-чуть бы сейчас грохнулся. Здесь куча бревен наложено. Вообще никого нет. Обычно здесь какие-то костры. Вот здесь парень один приходит. Вчера вот он убегал с дождем вместе со мной. Я убегал, и он убегал. И как бы что-то сегодня его нету. Не знаю почему. Наверное, ему хватило вот этих вот бури вчерашней. Обычно он так-то каждый день приходит.
Так. Попал ногой в это большим пальцем. Немножко повредил его. Так, нет, здесь просто настройки неплохие такие. Видно вот это вот мерцание такое. Я поэтому не хочу это сбрасывать. Но немножко продолжу. То есть, в частности, обрушили половину, ну, то есть пролет один там, не полностью мост, а вот были картинки, как я понял, все-таки половину моста. То есть там же две полосы, туда и обратно. Вот одну полосу обрушили, один пролет. Это мост, который там одесский так называемый мост, который вот в Одессу ведет. Важный стратегический мост, и наконец-то вот его грохнули. То есть не знаю, как там, возможно, что он все еще можно будет им пользоваться, возможно. Но, наверное, очень сильно ограничено. Но и то не факт, что им можно будет пользоваться. Потому что, ну, не знаю. Ну, хотя половинка его есть еще. Ну, не знаю. Опять же, может быть, ограничено им как-то пользоваться и можно будет. Но, как это сказать-то? В любом случае, ущерб большой был нанесен. Так, где здесь моя палка? Выручалка. Сейчас я здесь немножечко подрихтую. Вот это вот сюда закину. И будет здорово, и будет хорошо. Вот. Так, а вот эту тоже можно закинуть. Вот так вот. Так. Я продолжу. У костерка, так называемый. У меня раньше была такая рубрика у костерка. Я там много рассказывал всякого. Сейчас вот снова у этого у костерка. Блин, такая темень вокруг, я не знаю. Я постоянно оглядываюсь, озираюсь, чтобы, ну, как-то контролировать спину. Вот. Ну, в общем, понятно, что происходит что-то на Украине, происходит какой-то все-таки перелом, потому что вот это, как это называется-то, контролируемая так называемая эскалация западная, похоже, она уже уперлась в какие-то пределы, то есть уже куда дальше эскалировать. То есть здесь уже Россия включила какие-то свои, наконец, я говорю, на 5-й год включила какие-то уже, ну там, видимо, и технически накопили какое-то количество ракет, и политическая воля теперь стала более такая понятна стала окончательно российским элитам, видимо, что никакой политика деэскалации не поможет в данном случае, потому что Россия все это время занималась политикой деэскалации, когда там пытались не отвечать, там соответствовать гуманитарному праву там, и так далее. То есть как бы как-то постоянно говорили про переговоры с Западом, а сейчас вот что-то наконец-то приняты какие-то решения. Более того, например, вот интересная новость буквально недавно была, может быть вчера, может быть сегодня, о том, что, например, там что-то, какие-то законы, что ли, принимают, чтобы вот компании западные, которые уходили из России, у них там вот подробности не знаю, но в общем какие-то компании уходили с правом выкупа обратного. А время уже прошло много. Я думаю, что там со сроками как-то это увяжут, когда это право будет теряться. Вот такой закон там принимают. И в самом деле
все абсолютно верно, абсолютно правильно, потому что, ну, ушли, до свидания. Ну, то есть это, конечно, было глупо и для этих компаний, потому что там построили такие заводы, например, автомобильные, и как бы, ну, много чего инвестировали, а потом взяли, позакрывали все и стали уходить. Сейчас на этих заводах, кстати, производят китайские автомобили, поэтому вообще все правильно как бы делается. Ну, то есть медленно, но верно Россия все-таки, российский корабль, так называемый, отворачивается от Запада. И понятно, что скорее всего все-таки в сторону больше Китая. Ну, как сказать, вот многие вещи, которые так вот, когда ты смотришь с позиции здравого смысла, смотришь с позиции какого-то вот такого диванного эксперта, то есть по-хорошему должны были произойти уже давно, еще там пару лет назад, может быть, и даже больше. И, ну, с треском, со скрипом они постепенно происходят. И мы это видим. Мы видим, что маховик войны тоже начинает где-то там вот эти вот шестеренки, там зубчики где-то там как-то щелкать и трещать. То есть как будто бы начиная там тенденцию к замедлению этого маховика войны, несмотря на всю вот эту вот риторику европейскую, несмотря на милитаризацию такую интенсивную европейскую, политические процессы при всем в Европе-то идут. То есть как бы это видно невооруженным взглядом, там и Макрон скоро уходит, там, то есть сейчас вот скоро могут возникнуть большие изменения в европейских странах, в некоторых, что может повлечь вот изменение вообще вот этого политического ландшафта в Европе и так далее. Поэтому вот все не так уж плохо, как это могло казаться, и как сказать-то, Россия, в общем-то, в принципе, выдерживает все вот эти вот козни западные, вот эти вот фашизм западный, который связан с тем, что с ударами по российскому гражданскому населению, там, по студентам, сколько детей вот сейчас погибло. То есть то там, то сям это удары беспилотниками, гибнут удары по гражданским, опять же, по российским. Это же все происходит, ну как сказать-то, не само собой, не случайно. Это все, вот эта политика эскалации, опять же, западная. Я почему сделал вывод, что Запад, вот это все-таки фашисты, вот как ни крути. Это еврофашисты, это американские фашисты. Вот как раз поэтому они же давным-давно поддерживают различные нацистские вещи, которые там военные преступления украинские там и так далее. То есть мне-то это давно понятно, и давно я уже сделал заключение. Сейчас вот в России все больше, больше потихонечку. То есть вот это вот бюрократическая машина очень такая медленная в России и так далее. То есть там до сих пор там какие-то проблемы с созданием этих малых групп охраны от беспилотников. То есть там они именно законодательные, ну вот эксперты объясняли. Ну, нельзя просто так взять и их создать, например, при каком-то заводе, потому что там есть законы, которые все это ограничивают. И там могут там и оштрафовать и так далее за это все. Хотя они как бы необходимы. Вот. Ну, это я так вот просто, тоже иллюстрация такая. То есть очень-очень медленно вот какие-то вещи происходят. И уже наконец-то все-таки... И что самое интересное, все больше и больше выходит наружу информации про Запад, про фашизм на Западе, про нацизм,
про их использование, что творили поляки, что творили в Прибалты. То есть вот все больше и больше вот этого всего выходит, и мы уже видим, ну, то есть мы видим, что все-таки, ну как сказать-то, элиты западные, они все-таки фашистские оказываются. То есть вот этот Нюрнберг. Я думаю, что в советское время так, ну как сказать, хотя там было слово реваншизм. То есть я помню «Крокодил», когда я маленький смотрел вот этот журнал с карикатур. То есть я помню, там про реваншизм были карикатуры, то есть как бы, но, как сказать-то, когда мы посмотрим перестроечное время, там почему-то вот про какой-то реваншизм, про фашизм западный вообще все забыто было. Запад рисовался такой цивилизованной, такой цивилизацией развитой, гуманной и так далее. А вот теперь снова все это полезло. То есть как бы в отношении России дискриминация, вот эта поддержка украинских нацистских ударов, которые, ну, по сути, военное преступление. То есть вот все полезло опять снова из Запада. Тот самый фашизм западный, который там как бы латентный получается, он снова полез, он лезет. И вот проблема как раз в том, что ну как бы это просто вот все очевидно видно теперь уже. Вот это вот информационная война, которая сейчас происходит, там очень много вещей вот вылезло, так вот проявилось. Они, конечно, будут исследоваться еще. Методы так называемые управления обществом и вот этими информационными вбросами, там информационная война, вот это вот, которая происходит, все будет изучаться, как это все вот сейчас происходит. А потом когнитивная война, ее последствия мы сейчас можем видеть. Про нее говорили, разрабатывали ее изначально на Западе, а сейчас мы видим последствия, она действительно уже давно велась, оказывается, потому что, а последствия это, они видны в том, как люди, вот эти вот, которых я называю российские либералы, как они судят, как они как бы не могут освободиться от того, что Запад, он не такой благополучный, не такой цивилизованный оказывается, но они от этого не могут освободиться. И так или иначе, они просто вот всегда ищут то, что им больше нравится, в частности критика России, критика российских элит, критика там того же Путина и так далее. Ну то есть оно вот как бы в отрыве, допустим, от того, что происходит там, на Западе, что самое интересное. Поэтому это вот я все-таки пришел к выводу окончательно, что это все-таки продукты именно вот этой когнитивной войны, которую долгие годы вел Запад. Потому что, ну, вот воспитано было вот это поколение либеральное, которое вот там вот прям несколько идей можно вот навскидку вспомнить. Я вот недавно с товарищем здесь общался, то есть, который утверждал, что армия не нужна. Ну, это вот эту идею, я очень хорошо помню, ее внедряли через либеральные СМИ в российские умы. Там много чего внедряли. Что и государство как бы там не нужно, но вот то, что армия не нужна, это точно внедряли. То есть, как бы, и вот здесь я от товарища снова это слышу. Вот. Ну и про тот разговор я потом позже еще расскажу, свои удивления, что я от него услышал. Но это, конечно, меня очень сильно удивило и перевернуло мое отношение к этому товарищу. То есть, когда я ему сказал, сколько тебе лет, сколько мне лет, и у нас разница оказалась даже не 10 лет, а 17 лет разницы. То есть, и как бы я очень хорошо понял и увидел, какие люди были, как люди воспитались вот в те самые 2000-е годы, например.
имеется в виду, когда вот само уже такое, когда они уже становились там взрослыми людьми, идеология та самая, которая закладывалась. То есть есть психологическое воспитание, а есть еще идеологическое воспитание. Вот, которые в 90-х рождались люди, они идеологически воспитывались-то уже в 2000-х, если что. И вот они вот как бы там совсем другие мнения, нарративы там и так далее. То есть на Западе это все хорошо, а то, что ученые туда уезжают лучшие, так они же потом приезжают с Запада, как бы. Они там чему-то научаются. Ну, вот, когда такие вещи слышишь, ну, такой понятно, что у человека в голове. То есть, как бы, это вот продукты той самой когнитивной войны. Я про что и толкую, что Россия сильно очень меняется. Пилюля и большой это вот пинок в России был получен. Вот с либералом недавно мы обсуждали, то есть он объяснял, ну это же те же самые комсомольцы, которые вот потом стали бизнесменами, и вот эти вот элиты. И да, и нет, в самом-то деле, конечно, там сказать, что российские элиты политические, экономические, они как бы хорошие, ну, смысл какой говорить там, что хорошие они или плохие. Это элиты, это вот так они устроено общество, так у нас устроена власть, устроены элиты. Это, ну, как бы, как сказать-то, смысла нет говорить, они хорошие или плохие. То есть, опять же, черно-белое мышление, которое, ну, как бы в данном случае вообще контрпродуктивно. То есть это есть элиты, которые вот в нынешний момент они обратились, были вынуждены с одной стороны обратиться и к народу лицом и так далее, то есть к какому-то национальному развитию, к национальным интересам все больше и больше, потому что, например, были введены санкции. То есть большая часть российских элит, она все еще довольно-таки либеральна и так далее, и к Европе хорошо относятся. Это видно на самом-то деле, даже вот по прессе, где там публикуют всякие новости, в частности о пожарах во Франции, что там собирались им помогать. Кому? Франции, которая там поддерживает Киев всецело и хочет, чтобы также тоже все больше и больше убивали русских, ну, не знаю, и так далее. Вот. Но при всем при том, вот процессы идут, и мы будем смотреть, что будет продолжаться дальше. Так, я на этом заканчиваю, потому что я тоже здесь много рассказывал, уже там затухать стало все. Все, всем удачи, всем до свидания. Как там, Бог с нами Бог. Победа будет за нами, за Россией. Там, работайте, братья. Удачи!